Мої вітання, шановні глядачі, мешканці Одеської області. В ефірі програма Народний бюджет. Сьогодні у нас у гостях голова громадської ради про Одеській обласній державній адміністрації Таміла Афанасьєва. Пані Таміла, вітаємо вас в нашій студії. Здравствуйте. А розкажіть, будь ласка, коротко про, про те, що таке громадська рада. А, общественный совет был основан на основании постановления Кабінету міністрів 1996 от 3 ноября 2010 І -го Включает туда 127 общественных организаций. Мы объединились в январе 2011 и уже существуем полтора года. Общественный совет достаточно сейчас активно набирает обороты по своим работе по своим решениям, по рекомендациям для областной администрации. И, конечно, очень много всего положительного происходит. И слава Богу, что процесс идет достаточно активно. Мы знаємо, що зараз свою велику увагу определяет так званій просвітницькій роботі, проводите певні семинары, Расскажите про це пожалуйста. Конечно, потому что почти год... Общественный совет занимался внутренней своей развитием, внутренней политикой, то есть были какие-то установки внутри себя, создание регламента, работа над положением общественного совета, создание комитетов, работа внутри комитетов, то есть были именно внутренняя активная работа. На данный момент, с того момента, как я возглавила совет, я стараюсь еще развивать и внешнюю политику, внешнюю работу совета, и большое внимание мы сейчас уделяем районам общественным советам. Которые ä, тоже организованы в природных администрациях. И вот сейчас ä, у нас закончилось три было за полтора месяца три семинара, ä, которые... Ä, Основная цель была – это работа с общественными советами, с председателями, членами районных советов. Рассказывать им, какие нововведения, какие нормативные документы, использование правильное. Мы создали рабочую тетрадку члена общественного совета, потому что, вы знаете, столько всего нового происходит. И люди хотят себя реализовывать, хотят делать хорошие дела, но при этом, при всем они достаточно теряются, потому что нормативная база еще не такая стабильная, не такая активная поэтому ну, сложно реализовать свои желания в правильном русле. И для этого были проведены зональные семинары, это был обмен опытом, это было очень интересно, потому что мы наконец-то познакомились со всеми районами нашей области. И выслушали людей, выслушали их пожелания. Очень большое внимание мы уделяли и программе «Народный бюджет», потому что на данный момент это является очень такой мощной программой губернатора и естественно особенно в районах нашей области ведется с каждым в каждом районе в каждом селе это проходили были сходы и на данный момент люди уже видят результаты это построенные школы это стадионы это отремонтированные крыши даже скамейки тротуары и конечно когда слышишь от людей эмоции которые что же например школа стоит там достаточно долгий период и теперь она начинает ремонтироваться и к первому сентября уже будет нормальная школа полностью, где дети смогут нормально учиться. И когда ты это слышишь, то, конечно, это еще больше рождает желание общаться с людьми и обмениваться опытом в этом направлении. Насколько активно работают громадские рады на местах, у районах, областей? Или побачили вы какие-то недолики в их работе? Сказать по поводу активности, конечно, меня всегда поражала активность людей на местах. То есть люди, когда занимаются постоянно своим любимым делом, и при этом они еще не забывают про людей вокруг. И это, конечно, только восхищение и уважение вызывает. Активность по-разному. Вы знаете, вот у нас были, получается, зональные семинары. Это был север, центр и юг. И сказать, например, что север более активный, а юг нет, это будет неправильно. То есть в каждом, в своем, каждом своем зональном семинаре мы видели и более активных людей. У нас, например, есть очень активная балка, и очень активный артцист понимаете то есть совершенно разные ну, кардинально разные направления вот и в то же самое время что например приехали четыре представительности общественного совета ну, с одного района и говорят что у них по основном все женщины а есть другие на другом семинаре мы общались и там были в совете практически все мужчины понимаете, то есть настолько разнообразная общественная жизнь и общественные представления то это конечно ну я же говорю что тот опыт который они рассказывают те эмоции, которые испытывают люди, когда они видят результаты своей работы, это, наверное, самое важное. Громадская рада, мне кажется, есть такой объединяющую ланку между, между владой, э, с успельством, та еще и громадскими организациями и другими. А сейчас вышел новый закон про громадские объединения. Расскажите про него. Он, закон достаточно всеобъемлющий, и он вызывает э, интересные э, Интересные тезисы, потому что э, не все его до конца изучили, и сейчас надо его правильно э, применить. Он начнет работать с января месяца. И сейчас на данный момент э, надо очень делить вне, большое внимание этому закону. И мы специально для этого сейчас будем делать общественные слушания по этому вопросу. Вот следующий вторник, на канат на 83, и вы знаете, э, мы привлекаем не только общественный совет, не только общественные советы районов, а мы, конечно, и будем, и обращаемся, и уже обзваниваем общественные организации, которые сидят активные у нас в районе, чтобы в нашем в области, для того, чтобы они посетили, пришли и высказали свое мнение, потому что мы должны изучить, правильно использовать и если какие-то есть э, замечания, рекомендации, взять на об этом говорить, потому что это основное для нас направление и, конечно, важный закон. Зрозуміло, що рада, радовані, ми бути відкриті, відверті для громади. А чи можна до вас звертатися, наскільки ви відкриті для них? Конечно, мы открыты для, поэтому мы сейчас с вами здесь общаемся и вот благодаря администрации у нас есть и помещение, где мы находимся, где мы собираемся, у нас есть секретариата на канатной 83, кабинет 301. Вот, то есть на основании постановления 196 го я говорю, администрация полностью у нас оснастила и техникой, и помещением, и мы можем проводить большие общие сборы, общественные слушания. То есть выполнены все возможности для активного, активной работы, и в то же самое время вот сейчас те три зональных семинара, которые проходили, они были в рамках программы развития гражданского общества, которая была в прошлом в году принято и финансируется администрацией, губернатором, областным советом. Это как бы основное, что нам мы можем, имеем все возможности развивать гражданское общество. Пани Тамила, очень дякуємо за участие в нашей программе и желаем вам успехов. Спасибо. шановні дякуємо за увагу В эфире была программа «Народный бюджет». Сегодня у нас в гостях была голова Громадской Рады при Одесской обласній державній администрации Тамила Афанасьева. Хай счастить!